Всем привет! Меня зовут Каролина, и сегодня я расскажу про сверлильный станок GDP-10H. Теперь к подробностям. Для точного и качественного использования установлен лазер. Он облегчает разметку заготовки и поиск центра сверла. Вот так просто, но со вкусом. Пиндель опускается мягко и имеет обратный ход благодаря пружине, установленной на рукояти опускания. В наших станках при работе отсутствует биение шпинделя. В 10 случаях из 10. Рабочий стол настраивается по высоте, выполнен из литого чугуна. Станок имеет высокую производительность и широкий спектр применения. Хватит слов, ближе к делу. Вот как это работает. До новых встреч!